Когда в советскую Молдавию пришла вот эта перестройка, то эта перестройка обнажила, сейчас я скажу шокирующие вещи, искусственность проекта молдавской государственности. Потому что, если вернемся Советский Союз не признал объединение Бессарабии с Румынией. Не будем обсуждать, насколько это было легитимно, нелегитимно, это все, пускай историки разбираются. 23 августа 1939 года пакт Молотова-Риббентропа и секретные протоколы. И сейчас идет такой... и 12 октября 1924 года в Харькове было провозглашено создание Молдавской автономной Советской Социалистической Республики в составе Украины. Да? То есть это в составе Украины. А потом, 26 июня 1940 года, советское правительство выдвинуло ультиматум представителю Румынии, послу Румынии Давидеску, в котором было написано буквально следующее. В 1918 году королевская Румыния, пользуясь временной военной слабостью Советской России, нарушила вековое единство украинцев из Бессарабии с теми из Украины. То есть 26 июня 1940 года сталинский режим, Советский Союз, намеревался просто реаннексировать, это моя позиция, Бессарабию, и в таком случае это было бы завершение территориальной целостности Украины. В составе Украины же ведь была автономия. Если бы мы остались в качестве автономии, как там сказано, нарушило вековое единство украинцев из Бессарабии, да, то мы бы сейчас были бы в составе Украины. Но сослагательно... Нет, а дальше, извините, я договорю. А 2 августа 1940 года в Москве, опять же, без референдумов, был принят закон о создании союзной Советской Социалистической Республики. А Советский Союз был федерацией, учрежденной союзными республиками, так сказать, это согласно. И бывшие 15 союзных республик, когда Советский Союз развалился, были признаны в качестве независимых государств в рамках тех границ, которые были сформированы внутри Советского Союза. Это одна компонента, а вторая компонента – это то, что с 1924 года на левом берегу и с 1940 года на всей территории Советской Молдавии последовательно проводилась политика создания молдавской социалистической нации и имплементация румынофобии, с которой мы можем столкнуться, если выйдем из этой студии и поговорим с людьми на улице.